стихотворение Есенина «Письмо к матери». Поддержим Вячеслава. Ты жива еще, моя старушка? Жив и я. Привет тебе, привет. Пусть струится над твоей избушкой тот вечерний несказанный свет. Пишут мне, что ты-то я тревогу загрустила ошибка обо мне, что ты часто ходишь на дорогу в старомодном ветхом шушине. И тебе в вечернем синем мраке часто видится одно и то же, будто кто-то мне в кабацкой драке заданул под сердце финский нож. Ничего, родная, успокойся, это только тягостная брешь. Не такой уж горький я пробойца, чтоб тебя не видел умереть. Я по-прежнему такой же нежный и мечтаю только лишь о том, чтоб скорее от тоски мятежной воротиться в низенький наш дом. Я вернусь, когда раскинет ветви по весеннему наш белый сад. Только ты меня уж на рассвете не буди, как 8 лет назад. Не буди того, что отмечталось, не волнуй того, что не сбылось. Слишком раннюю утрату и усталость испытать мне жизни привелось. И молиться не учи, не надо, к старому возврата больше нет. Ты одна мне гордость и отрада, ты одна мне несказанный свет. Так забудь же про свою тревогу, не грусти так шибко обо мне, не ходи так часто на дорогу в старомодном ветхом шушуне.